Друзья, всем привет! Снова я сегодня на Сакмаре. Видите, я сегодня решил слиться с природой. Надел зеленые штаны. Думаю, рыба меня не заметит. Приехал я на тот же самый плес, на котором ловил на предыдущей рыбалке. Только место немножко поменял. Вот прикормочку уже замешал. Как вы уже видели, пшено я сегодня буду использовать сырое. Вот не стал его варить. Посмотрим, что будет. Была уже прям хорошая поклевка и прям подсек, почувствовал, что-то прям тяжелое, что-то хорошее было, ребят, ну сход. Посмотрим. Я, наверное, кормушек 5 бросил с прикормом. Вот и решил начать с опарыша. Также у меня сегодня в рационе кукуруза и зеленый горошек. Сегодня попробую на горошек, что будет. Сейчас заезжал на карьеры. В общем, опять поклевка. Путь к карьерам открыт. Ну как, частично открыт. Но уже можно проехать, можно порыбачить. Дорога вроде просохла. И также путь открылся на второй плес. Там, где Сакмара поворачивает. Ух ты! Есть! Первая рыба. Вот, но там... Ой, хороший. Но там, к сожалению, дорога еще не просохла. Ну как, на квадроцикле я проеду туда. Но сегодня я решил все-таки на этот плес снова приехать. Чуть позже объясню почему. О, смотрите, какой красавец. На опарыше. В общем, там, ребята, и дорога на петлю открылась. Вот. И еще интересные места. Парочку, где можно будет порыбачить. Вот. Думаю, на карьерах тоже попробую порыбачить. Что там, какая рыба заплыла, какая зашла, посмотреть на фидер. Вот. На петлю можно съездить ради разведки, посмотреть. Там еще тефтелька, там, говорят, карасик поклевывает. Вот. А не поехал я сегодня на второй плес, потому что договорились с Лешкой порыбачить вдвоем совместную рыбалку. А у него машина низкая, и там, во-первых, дорога еще не особо просохла, поэтому, ну и она такая. В общем, он там навряд ли проедет. Вот. Поэтому решили мы здесь порыбачить. Здесь как раз таки место хорошее на двоих. Прям самое милое, самое дело. Милое дело, короче, рыбачить тут. И вот рыба клюет. Ветерок дует, и хорошо, комариков нет. Ни комариков, ни мошки. Ну, хотя вот по прошлой рыбалке тоже поддувало, но там меня сожрали, я еще спрей забыл. А сегодня спрей взял, а комариков нету. Ну, может, ближе к ночи появится. Глубина тут течение умеренно, кормушку 80 граммов поставил. Глубина тут, ну, в районе 2 метров, наверное. Посмотрим, посидим. Я сегодня опять с ночевкой. Посмотрим, что ночью будет. Может, подлещик соизволит выйти, поклевать. Посмотрим, ребят, что будет ловиться. Есть.
что-то трепыхалось. Походу сошла, что ли. Да. Была какая-то вибрация. Такое ощущение, что что-то было на крючке. Вот, ну, сход. Вообще места хороши для фидера. Это там, где река петляет, то есть на поворотах. Либо перед поворотом, либо после поворота. На самом повороте, как правило, всегда яма, потому что там течением подмывает. Вот как клюет-то, ё-моё. Вот она в входе в яму, либо на выходе. Как раз хорошая рыбалка, и рыбка там держится. Ну, реально реально оно так и есть, потому что вот на повороте у меня там есть местечко, там яма хорошая, и там почему-то плохо клюет. Вот забрасываешь, и вообще вот на фидер, и тишина, хоть бы кто. И изредка там, конечно, пару раз я попадал на клев, но рыбалка реально там на удачу. Вот. А вот именно на входе, вот перед этим поворотом и после, там рыбка-то клюет. Кепку забагрил. Вот. И даже по зимней рыбалке. Вот я частенько после поворота рыбачил. И там просто рыбка держится. Поэтому вот вам тоже такая мысля для раздумий. Тоже попробуйте. Там, где повороты, прям по карте посмотрите. И прям не на самом повороте, а вот, либо до, либо после. И посмотрите, что будет по рыбе. Мне кажется, по рыбе будет все ништяк. Хотя сейчас на Сакмаре этот рыбец, он идет и идет. Конечно, он не во всех местах клюет. Вот он ближе, наверное, ну тут перекатик. Потом на течении все равно старается он держаться. По сути, вот такие же повадки, как у подуста. На течении любит он держаться. Но сегодня хоть не одному сидеть, а то одному скучновато. Особенно, когда вот рыба клюет, она ловишь ее, и уже потом поднадоедает. Другое дело, когда она не клюет, начинаешь что-то экспериментировать, придумывать. Вот. А когда рыба клюет, уже не так интересно. Нет, конечно, интересно, но уже не так. Поднадоедает. А сегодня хоть с Лёшкой, хоть поговорить можно. Я вот ему вон там место приготовил. Как раз будем сидеть, он и я. Короче, все нашел, все подготовил. Приезжай, лови рыбу. Хорошая поклевка была, и что-то есть. Ребята, что-то сидит. Что это? Кукуруза сладкая. Прикормка вкусная. Пахнет хорошо так.
поклевка. Что-то хорошее сидит. Ну, что-то прям хорошее взяло, слушайте. Рыбец тоже. Наверное, рыбец, скорее всего. Да, я его поймал за горб. Поэтому он так сопротивляется. За горб поймал. Поставил я крючок такой с заусенцами. Он специально под червя. Вот, но я как бы тут по-хитрому все делаю. Так как кукуруза, ну, так скажем, нежная, и при забросах она может слетать, то я фиксирую вот на вот этих заусенцах кукурузу. Тут у меня подсажен один опарыш. Вот. Вторую кукурузу подсаживаю. И все это дело, ребята, я заправляю еще одним опарышем. Вот так вот. Вот такой вот у меня бутерброд получается. Килограмм прикормки почти уже скормил. Сейчас докормлю и буду еще замешивать. Народ потихонечку подтягивается. Только забрасываешь, это сразу клюет. Но там на самом деле еще и мелочь. Там собралась сигушка, и сигушку начал гонять хищник. Даже пару выходов жереховых было. Вот промах. Промазал. Причем, смотрите, была поклевка. Можно сказать, одна хорошая такая, мощная. И, пожалуйста, вообще пустой крючок. Сейчас немножко начнет как бы темнеть, вечереть. И потихонечку все равно рыбка поменьше осядет. Лёшка пока там ездит, весь клев прозевает. Рыбка ходит, плещется. Ну, буквально закинул, секунд 10-15, и снова поклевка. Ничего, нормально, там на дне килограмм прикормки вперемешку с пшеном, плюс я туда горошек подмешивал, плюс кукурузу подмешивал, делал забросы, поэтому там корм присутствует. Вот. На горошек пробовал я ловить, но его быстро разгрызает, он мягкий, тоже консервированный. Я попробую на него ночью. Это, конечно, на горошек, на малашке карася я ловил ночью, вот на такой консервированный. И на пареный тоже карась хороший брал. Но на поплавок. А это на фидер. На фидер по-другому. Тут еще при забросе он немножко может там слетать, горошек. Поэтому лучше для фидера, если ловить на горошек, то использовать пареный горох. А консервированную кукурузу, в принципе, нормально держится. Все зависит от сорта, какой купишь эту кукурузу. Она бывает мягко-мягкая, бывает купишь, а она жестковатая. На нее нормально ловить.
Также было у меня 2 обрыва. Были такие хорошие поклевки. Причем поводок резался посередине почему-то. Непонятно, с чем это связано. На дне там галька. А по сути хорошее место, где галечное дно. Корм забивается между камней. И рыба там, ну, стоит она на точке. Снова мимо. Дядя Лёш приехал. Собственной персоной. Здорово, бандит. А я обознался, смотрю, там стоит. А, квадроцикл? Да. Что ты, нормально проехал? Ну, в одном месте, конечно, мы ищем нормально. Ну, там одно место было такое, это, стремноватое. Так ничего. Так ничего, да? Так, что-то есть. Нормальная плотва так. Плотва едовая. 3 опарыша и кукурузка. В общем, ребят, прикормку намешал я. И кукурузы, и горошка. И на рассоле все, короче, можно сказать, замешал прикорм. Такая ароматная получилась. Че, поймал? Ничего себе, дядя Леша, представляете, поймал. Пойдем дегустейшн. Че, обрыбился? Да, хороший. Хороший. Елец попался. О, да, есть. Ох ты мой спаситель. Да, потом, да. Видишь, я тебя опарышем выручил, а ты меня... Так, готовимся к ночи. У меня светлячки закончились. Дядя Леша, спаситель. Да, конечно, светлячки немножко не те. Короче, надо что-то придумывать, проставку какую-то делать.
так вот. О, держится, да? О, готово. Итак, ребят, стемнело. Продолжает клевать рыбец. Но активность его поклевок значительно уменьшилась. Вообще, сегодня ночью ожидают понижение температуры до плюс 13. Мне почему-то кажется, что это негативно скажется на клеве рыбы. А вообще вот работает опарыш, кукуруза, на горох тоже клюет. Смотрите, сколько мошки летает. Рыбу ее тоже жрет. Такое ощущение, что на Сакмаре один рыбец, никакой другой рыбы больше нету. Хотя Лёшка он ельца поймал одного, я плотвицу поймал неплохую. Но в основном клюет все-таки рыбец, потому что, мне кажется, он подходит на корм. О, поклевка опять. Есть. Что-то вообще хорошее, Лёш. Ребята, что-то хорошее вылупило. Это лещ. Блин, подумал, что сошел. Так. О, слышишь, как фрикцион крутит? О, фонарь сделал. Да? А там на жаре просто А, покореживать. смотри, сколько мошки, да? Рыбец просто крупный, наверное. Смотри, какой бойкий. А, я его опять за хребет, представляешь? Забагрил. Я его забагрил. Как же так-то, а? Тихо, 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 парень. О. Да, много его в этом году. Я бы даже сказал, очень много. Средняя стая рыбца, по-моему, 15-20 особей. Что-то мне подсказывает, что, подходя на прикормку, они просто отгоняют всю остальную рыбу. Клюет на все подряд. Рыба очень прожорливая. Вот. Только опустился поводок на дно, сразу поклевка. Рыбец? Вот так и рыбачим, ребят. Он клюет и днем, и ночью. Это надо, наверное, уходить с течения, искать какие-то заводи, чтобы половить другую рыбу. Может, надо попробовать на карьерах или на петле порыбачить.
какую-нибудь другую рыбу половить, потому что, наверное, уже всем надоел клев рыбца, одну и ту же рыбу ловить. Но, тем не менее, спасибо за такую рыбалку. Именно этой рыбе, нужно сказать, что. Ну да, сразу бросай их туда, Леша, и все. Очень много сегодня сходов. И 4 обрыва у меня было. 4 обрыва. Леска хорошая, свежая. Поэтому не знаю, что там рвет. На пучок опарышей попробую. Да, раньше не было рыбца у нас в Сакмаре. Сейчас вот появился и ловится эта рыба. Не знаю, сегодня с рыбаками общался. Кто-то говорит, он червивый в этом году. Говорит, ловил червивый. Червяки какие-то. Не знаю. Так. Не знаю, где они такого рыбца находят червивого. Немножко не туда забросил, но думаю, ничего страшного. Так, ребят, еще поклевка. Что-то сидит. Да. Ну, это прям хороший экземплярчик. Так, ребят, на кукурузу была поклевка. Я уменьшился в крючке, потому что много холостых поклевок. Поводок у меня вот какой длины. Больше метра. Ну, да нет, наверное, не больше метра. Метр. Так, давайте горошек попробуем. Так, ну этот какой-то он уже не жесткий. Надо жесткий искать. И вот здесь вот в горохе есть такая вот штука. Серединка. И она самая жесткая. И вот через нее нужно крючок продевать. Чтобы горох хорошо держался на крючке. Вот так вот. Ну-ка, засвети-ка. Ну, для наших мест так. И, в принципе, не крупный, не мелкий. Так, сейчас подожди.
Мгм. Да, густера, большие глаза. О, голавль. Представляешь? Голавль попался. А, голавль? На кукурузу. Но он какой-то потрепанный, что ли. Что-то чешуя у него облетела. То ли из сетей выбрался. Я вот только думал, тут головля нету, почему. Вот и голавль клюнул. Что-то стоит, да? Что-то подошло. Лёшка на куриную печень поставил. На сама. Че, нету? Эх. Звон на всю округу. Че, пусто, да? Пусто, да. А она что, печень слетает быстро? Сосиски, хлеб. Все, подожди. Если хочешь быть здоровым, ешь один их в темноте. Да, ребят, красота. С той стороны луна, с другой стороны туман. Время без 25. Наверное, с часочек я возле костра кимарнул. Лёшка, по-моему, в машину ушел. Да, холодно ночью-то было. Подмерз я. Всю ночь клевал рыбец. Один за одним, один за одним. На опарыш, на кукурузу, на горошек тоже он берет. Короче, на все подряд.
Сом так и не клюнул. Стояла на куриную печенку. Поклевки 2-3, наверное, было. Но так ничего не поймали мы. Ну вот. А рыбца наловили так нормально. Вот я сейчас думаю, стоит ли замешивать прикормку вообще. Потому что рыбу мы наловили уже, ну, килограмм 5-7, наверное, точно наловили. Стоит ли вообще замешивать, рыбачить? Или начинать собираться потихонечку домой? Ну а смысл какой? Рыбы наловили. Посидели, пообщались возле костра. Ушло у меня 2 килограмма прикормки. Вот сейчас чуть попозже покажу, что в итоге поймали. Сейчас пойду Лёшку растолкаю. Может, сейчас посидим еще. Сейчас спрошу у него. Может, сейчас посидим еще немножко. На зорьке, может, что-нибудь будет ловиться. Ладно, что, ребят, там Лёшка спит. С непривычки, конечно, тяжело. Считаю, всю ночь не спать. Да еще сегодня ночь такая, падение температуры. Тяжко на самом деле. Еще рабочая неделя плотная. Все равно усталость чувствуется. И на рыбалку тут всю ночь. Сейчас немножко посижу еще. Посмотрим, может что. Может подлещик выйдет. Корм не буду замешивать. Новую пачку. Эту добью. Там и так корма много. Я туда набросал, дай боже. Опля. Надо было мне что-то посерьезнее надеть. А на зимнюю куртку надо было мне взять. Что-то я не думал. Надо было на погоду хоть глянуть, что там ночью будет. Тут вон с воды испарение идет. О, сразу поклевка. Мимо. Вот почему-то много холостых поклевок. Вроде поклевка хорошая. Подсекаешь, а там пусто. Крючок острый, все нормально. И вот, кстати, рыбца ловишь, а у него пиявки. То есть это говорит о чем? То, что он стоит. Ладно, на следующую рыбалку выберусь в местечко. Там рыбца, мне кажется, не будет. Половим какую-нибудь другую рыбу. Но я вам хочу сказать, блин, рыбец вообще спасает, конечно, рыбалку. Я помню, прошлые года рыбца еще так много не было. И по рыбе не так хорошо-то и было. А сейчас... О, есть. Представляете, какая его там концентрация? Если я вчера штук, наверное, 5-6 просто забагрил. Вот он подходит на корм. Там кормится.
Надо поспать. Вот еще. Ну, конечно, сопротивляется вообще нормально, ребят. Вот на кукурузу. А ночью, ребят, какой рыбец клевал. Ох, вообще. О, какой красавец. Наверное, и правда, если стая подходит большая, то он просто всю рыбу отгоняет. На корм встает и все. Не клюет даже подусту. Обычно они как-то вперемешку. Подуст, рыбец, голавль. А тут и головля толком-то нету. Вот я вчера одного поймал головля, и все. Вытесняет, наверное, другие виды рыб. Он забрасываешь, прям секунд 10 и начинает клевать. Вот еще один. О, а это уже, слушайте, это плотвичка у нас клюнула на кукурузу. Уже какое-то разнообразие. А, промазал. Что я люблю рыбалки с ночевкой, так это то, что ты не прозеваешь клев в любом случае. Приехал вечером в часов 6, потихонечку собрался, сделал прикормку, накормил, закормил точку. Пока закормил, сумерки, а тут и клев начинается в сумерках. Потом ночной клев. И зорьку не проспишь. То обычно утром все просыпаешь. Нет, конечно, и на рыбалке можно это дело проспать. Но тут ты на рыбалке будильник поставил, встал, и у тебя все готово. Удилище уже стоит, все. Просто берешь и начинаешь рыбачить. А это из дома пока доедешь, пока соберешься. И в итоге весь клев пропускаешь. Есть. Еще что-то сопротивляется. Ну вот, смотрите, плотва начала проклевываться. Правда, мелковатая. Но, тем не менее, плотвица. Я вываливаю ее на песок. А? Вот такие красавцы попадались. Друзья, ну вот и все на сегодня. Поеду домой высыпаться.
Вам, как всегда, счастья, здоровья, любви, удачи. До новых встреч. Увидимся на следующей рыбалке. Пока, ребят.